новости в прямом эфире на календаре у нас уже понедельник 12 января на улице минус 12 градусов зима настоящая но слава богу за наших коммунальщиков у нас есть вода, появился свет тепло, есть интернет война продолжается а верующие люди продолжают молиться, обращаются к Божьему Слову каждое утро чтобы найти утешение там и помочь тем людям, которые находятся рядом, которые не знают утешения для, на, для своей души. Вот поэтому у нас новости называются «Хорошие», потому что Христос воскрес, воистину воскрес, отвечают верующие. И этот Христос живет в сердцах верующих людей. И наше желание поделиться, поделиться хорошими новостями с другими людьми во времена испытаний, во времена войны, во времена таких так, такого времени, в котором мы с вами живем. И я поприветствую всех, кто уже присоединился. Оксана Викторовна, Александр Тришин, Валерий Чанский, Лидия Шкуренко, доброе утро, Марина Медведева, Сергей Острижный, Саша Завгородний, Южная Корея, семья нашей миссионеры, Саша Мартынченко, Тома Завгородняя, Юлия Ханжаева, доброе утро. Так, Константин Кособоков, Юлия Острижная вместе с нами. Валерий Коверниченко, Кирилл, Олег Демиденко, Германия, наша драгоценная семья. Андрей Косолапов, Елена Демидова, Олег Волоший, Дмитрий Трубка присоединяется. Виктор Барский, так Медведев Андрей, Шалом в каждый дом принимаем. Саша Соломаха вместе с нами. Итак, присоединяйтесь. Можете подписаться, можете поставить лайк, можете поставить диск лайк, если не нравится кому-то. Я сейчас отключу интернет, присоединился так и перебил трансляцию. Ой, на Фейсбуке позвонили мне зрого города. Дай так. Попробую восстановить. Так, а ну сейчас посмотрим. Может восстановится на Фейсбуке. Кто-то не знает, что у нас там трансляция. Так, Казаков Сережа, я думаю, трансляция пойдет. Владимир Демедюк. Так, Евгений Шпилевой, слава Богу. Итак, обращаемся к Божьему Слову. У нас по плану чтения Библии второе послание Коринфянам, восьмая глава. И начинается она так о сборе. О сборе денег, о сборе пожертвований. Тема приятная для верующих, для неверующих, наверное, нет. Пожертвования собираются для иерусалимской церкви, не для себя. Для себя легко. Я знаю таких людей, которые могли при Советском Союзе не доедать, накопить деньги на машину Москвич. И потом, когда пришла возможность покупать эту машину, деньги, помните, пык и все деньги на книжки сгорели, они чуть с ума не посходили. Но все-таки желание было накопить для себя. У нас сегодня есть карточки, у кого-то есть банка, монобанка, у кого-то раньше была подушка, но это получается для себя. А здесь совершенно наоборот. Здесь... Первый стих. Уведомляю вас, братья, о благодати Божьей, данной церквям македонским. Вот посмотрите, например, македонской церкви. Ибо они среди великого испытания скорбями, преизобилуют радостью. И глубокая нищета их преизобычествует в благости их радушие. Посмотрите на Македонскую церковь. Как они живут, что они не богатые. У них нет особых денег. Они не накопили себе. Но вот истинная щедрость, щедрость детей Божьих, она начинается не с того слова «ты должен», ты должен давать десятину, ты должен давать пожертвование. Долго давать такой человек не будет. Она начинается, уведомляю вас, братья, о благодати Божьей. Истинная вера начинается с благодати, с Божьей благодати. Человек понимает, как возлюбил его Бог, что отдал Сына своего единородного, чтобы я сегодня не погиб, а сидел перед вами. Вы могли слушать, вы могли заботиться о других людях. Начинается все с благодати. И это благодать. Благодать Божья, благодать уже рождает в сердцах верующих людей истинную щедрость. И когда скорбь, когда война, когда самому бывает мало, вот верующие решили, решили помочь тем, кому гораздо еще тяжелее. И я еще раз говорю, это люди не богатые. Но они давали, написано, они давали как богатые. Они давали щедро, они давали честно, перед Господом, перед людьми самое качество, я думаю, верующего человека – это честность. Господь очищает сердца и совесть. Совесть верующих людей. И они это делают постоянно. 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 Ибо они доброходны по силам. И еще и сверх сил. Я свидетель. У нас вчера было замечательное богослужение. Замело. Но ну и по всем городам Украины замело. Собрались верующие. Скинулись деньгами. Посмотрели на людей, которым гораздо хуже. Которые переселенцы, которые беженцы, которые одинокие. Пенсионные. Приготовили Саша, брат Саша, приготовил замечательный плов за свои деньги. Вот пример македонским церквям. Это скинули, это люди, которые получили Божью благодать. Это верующие люди собрали деньги и приготовили такой замечательный воскресный обед. Это действие Божьей благодати. Потому что пример написано, пример. У них есть пример. Пример Христос, который родился в сердцах. Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он, Бог, будучи богат, обнищал ради вас, дабы вы обогатились Его нищетою. И мы приняли. Приняли эту Божью благодать. И мы сегодня довольные люди. У нас есть все. Хотя идет война, хотя тревоги, хотя летят ракеты, летят шахеды. Не прекращается это безумие российской агрессии. У нас есть. Есть радость. Мы богаты мы обогатились его нищетою, потому что он умер за наши грехи, был погребен и в третий день воскрес для нашего оправдания. Это ему вся слава, вся честь и вся, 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 вся благодарность наших сердец. И поэтому не требуется, чтобы другим было облегчение, а вам в тяжесть, но чтобы была равномерность. И мы делимся, делимся тем малым, что у нас есть. Ну, как в семье. Папа есть, приходит, и он делится. Делится, купи, покупает продукты, делится, так и в церкви мы поступаем, чтобы была равномерность, чтобы не было, что папа ест под одеялом колбасу, а дети, сухарики доедают. Нет, так и в церкви Божьей, чтобы была равномерность. И еще последний стих. Ну и так, перед лицом церквей, дайте им доказательства любви вашей и того, что мы справедливо хвалимся вами. Есть карточки, можете сделать добровольные пожертвования в церкви. Это будет пример. Книга Второзаконий. 20 глава и 21 глава. 20 глава. Хорошая глава. Все главы хорошие. Итак, когда ты выйдешь на войну? Есть война внешняя. Агрессор. Агрессор соседнего государства, видите, Россия напала на Украину. Это внешняя война. Но... Мы сегодня живем во время Нового Завета. Есть внутренняя духовная брань верующего человека. И верующий человек воюет. Он воюет с этим миром, с его ценностями, которые навязывает нам сегодня. У нас есть плоть, которая, которую надо побеждать каждый Божий день. И у нас есть темные силы, с которыми мы невидимы, которые восстают на нашу душу. И вот первый стих. Когда ты выйдешь на войну против врага твоего, и увидишь коней, колесниц, Народа боли, нежели у тебя, когда увидишь эти страхи, сомнения, тревоги они есть, они присутствуют. И кажется, много, кажется, не будет конца этой безумной войны. Но Господь обещает: ты не бойся, их не бойся. А главное не в силе врага, в количестве врага, а в Божьем присутствии, в жизни верующего человека. Потому что Господь крепость нашей жизни. И кого нам сегодня страшится, и кого нам бояться. И кто освобождается от войны, здесь тоже целый перечень. Есть, кто дом построил или ремонт сделал в доме, не надо на войну идти. Кто виноградник насадил, не надо. Кто женился и кто боязлив и малодушен, то пусть идет и возвратится в дом твой. Потому что страх, такая зараза, которая распространяется на других верующих. Все пропало, все, все разбежались, церковь уменьшается, и можно перечислять, перечислять и перечислять. Иди домой, занимайся своим делом, не мешай верующим продолжать служение, продолжать верить и вести духовную брань. 21 глава, пролетает у нас время, Божьи постановления продолжаются, Господь повелевает. Вот мне понравилось здесь. Если будет у тебя сын буйный, ой, буйный и непокорный и не повинуется голосу отца своего и голосу матери своей. Вот есть такой, родился в семье, буйный бунтарь. Потом еще он написан, тут, мод, пьяница, слов не понимает. Как обуздать, как наказать буйного и непокорного сына? Это не ребеночек маленький такой, а такой, который уже вырос, вырос и может папе сказать, папа, иди гуляй со, своей, со своим воспитательным процессом. Вот что сделать ему? И никого не слушает. Как? Как исправить? Как исправить зло? а вот есть Господнее повеление. Тогда к жителю приведи к старейшинам, и пусть они побьют его камнями до смерти. Итак, истребли зло из среды себя, и весь все израильтяне услышат и убоятся. Как истребить зло из среды, забить камнями. Возмездие за грех, смерть. Это Божье повеление. Но сегодня мы живем во время Нового Завета. И это проклятие, проклятие всех непокорных сынов взял на себя. И Иисус Христос. И как, буйный, и как буйный сын, или как блудный сын, или как мод или пьяница, мы с покаянием и верой можем вернуться, вернуться в дом Своего Отца, сказать: Господи, прости, прости наши грехи, жили, не знали Твоей Божьей любви, не знали, что Ты любишь, и ждешь каждого из нас. И мы. В возвращаемся. Возвращаемся к Тебе верою в Господа и Спасителя Иисуса Христа. Помолимся. Спасибо Тебе, Отец Небесный, за это утро, когда Ты собираешь свой Божий народ для Слова Божьего и для молитвы. И у нас главная нужда, мы молим Тебя за наших воинов, защитников, за капелланов, за волонтеров, за президента, за страны союзники, которые поддерживают нас в это тяжелое время. Благослови наших чудесных, верных, Божьих миссионеров, проповедующих Слово Божье за пределами Украины. А также молим Тебя за все церкви Христовые по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Тихого и мирного дня и хороших встреч с людьми. Хотя и морозное утро. До встречи.